Очень много разговоров о Петре, как об апостоле, о человеке, которому Господь по воскресению своему дал задание быть старшим и пасти стадо, поручил ему. И вот знаете, в этом отрывке по поводу воды, да, вот давайте рассмотрим Петра, потому что здесь очень много о нем сказано, если внимательно рассматривать этот момент, правда, в сочетании с другими местами Писания, как бы, может, брать на помощь, но тем не менее, вот здесь Петр раскрывается, я бы сказал, такой вот горячий, импульсивный. Я уже вам неоднократно говорил, да, что галилеяне сами по себе народ горячий, но именно вот он такой вот взрывной, импульсивный, эмоциональный. И я вот знаете, что хочу, чтобы мы не рассматривали Петра с позиции критики, а просто вот человек, которому Господь, невзирая на его ошибки, доверил самое драгоценное — людей. Значит, он видел намного больше, чем все вокруг люди, которые выросли с Петром, знали Петра, его повадки, его характер. И вот благодаря Господу мы сейчас познаем Петра изнутри, какой он есть на самом деле, невзирая на вот эти импульсивные такие поступки. Ну, вот, смотрите. Иисус, а можно я к тебе пройду по воде? То есть сразу, вот все удивлены, а у него уже загорелось. Побежал по воде к нему, бам, испугался, упал. Вот это вот импульс. А ну я вот. А потом испуг. Я никогда тебя не предам. Что бы ни произошло, никогда, Иисус, что ты, жизнь, кто угодно, только не я. Петр, да петух трижды не прокукарекает, а ты меня предашь. Трижды предашь. Да ты что, да быть такого не может. Потом раз произошло, ой, что я наделал. Вот это весь такой Петр. Но самое, что интересно, кто-то, может быть, скажет, что он импульсивный и легковерный. Нет. В нем преобладает такая любовь ко Христу, что вот эти импульсы, они все время, он хочет все время быть возле Христа, он хочет быть подобно Ему, он хочет послужить чем-то Христу, он не знает еще как, но хочет. Господи, давай тут три кущи поставим, вот тебе, вот Моисею, и все, и все. То есть вот это, вот такой Петр. Но в нем нет чего-то плохого. Да, он ошибается, да, он спотыкается.
Но давайте из этого пользу себе возьмем, из его поведения. Ну да, естественно, мы не должны быть такими импульсивными, даже с той любовью, которую нам дает Христос, наполняет наше сердце, и эта любовь, она растворяется в нас, она воодушевляет нас, она укрепляет нас, и мы с трепетом и благоговением ответно любим Христа. И в то же время Иисус, Он учит нас не быть такими импульсивными, быть вдумчивыми и подходить ко всему не спеша. Вот, знаете, я вам прочту от Луки, 9 глава, пожалуй, с 57 стиха. «Случилось, что когда они были в пути, некто сказал ему: „Господи, я пойду за тобою, куда бы ты ни пошел“. Иисус сказал ему: „Лисицы имеют норы, и птицы небесные гнезда, а Сын Человеческий не имеет где преклонить голову“». То есть Иисус всегда говорит правду. Он всегда предупреждает человека, что ждет его впереди, если он посвятит жизнь свою Христу. Он не говорит, что там ждут пряники и реки кисельные. Нет, он наоборот предупреждает, что порой даже голову преклонить негде будет. И голод будет, и жажда. И гнать будут, и поносить вас, и издеваться, и убивать вас будут. Он честно предупреждает человека. Вот это, тот, я вот за тобой пойду, куда ты скажешь. А Иисус видит. Он и неплохой человек. Тут же не о том, плохой или хороший. Тут о том, что человек не до конца осознает. Вот так вот современное христианство, импульсивное. Ой, пойдем там в нашей церкви, ой, там такое творится, вот пойдем. Привели, человек загорелся, привели, прочитал молитву покаяния, а потом раз, а там ничего. Приходит. Почему? И вот статистика плачевная. За первый год, вот все, которые уверовали, 97,98% уходят. С оставшихся потом там единицы, которые осознают, где они находятся, и начинают взывать ко Христу. Опять же, по Его милости, потому что Он приглашает. Это все равно, как в плен вавилонский. Кто не пойдет, тот умрет. Для чего? Для того, чтобы познать, осознать греховность свою. И первые шаги, первые понимания для пользы человека можно в любую деноминацию прийти, в любую. Главное потом не прозевать зов: выйди из Ура Халдейского, выйди из плена, иди домой, время пришло. Вот это нужно понимать. Поэтому на примере Петра, да, вот он, он часто терпел неудачи. Вот он такой вот человек по поведению. Давайте вспомним, как он, с язычниками сидел, за одним столом кушал, пришли евреи, он тут же бросил, метнулся. Я просто представляю, он потом сидел, со стыда горел. Вот эта минутная слабость, она проявлялась и через 20 лет по воскресению Христа у Петра. И тем не менее, он был верным Христу. Он искренне любил Его.
Я хочу сказать вот еще что о Петре. Это очень важно. Даже не о Петре уже. Когда-то я вам говорил, что сами раввины считали, что человек, который родился в семье праведника, всю жизнь живет праведником, он абсолютно практически не ценит любовь Божью. Потому что он в ней как бы живет, и он не ощущает того благоговения пред Богом. И сами раввины всегда говорили, что человек, который падает, согрешает, но потом встает. Так вот, Иисус здесь показывает нам вот ту черту характера Петра. Он падал, он спотыкался, он потом сожалел об этом. Горечь посещала сердце, но он вставал и опять двигался по пути Христа. Вот это, в этом мы должны взять пример, что если у нас что-то происходит в жизни, оступились, там согрешили, может быть, я имею в виду не к смерти, нет, обиделись или кого-то обидели. Во-первых, можно попросить прощения. Это не унизит вас, а наоборот, я считаю, что даже очистит. Научаться нужно и прощать, и просить прощения. А во-вторых, когда мы падаем, а потом встаем, мы укрепляемся. Господь укрепляет нас. Мы это должны понимать. И в завершение, вот замечательный стих. Я хочу, чтобы вы прониклись этим стихом. Бывшие же в лодке подошли, поклонились ему и сказали, истинно, я прошу прощения, 32. И когда пошли они в лодку, ветер утих. Вот я хочу, чтобы вы прониклись этим моментом. Когда, вот самый малый пример, да, вот мы сейчас общаемся. И каждый высказывает свое мнение. И вот это на первый взгляд свое. Своего мы не имеем. Дает нам Господь разумение, что говорить. И вот те слова, которые изливаются через уста каждого присутствующего, они как та пища, которую дает Господь через каждого. Вот слово назидают, да? Один говорит, другие назидаются, вкушают хлеб небесный, Христа едят. То что происходит? Происходит то, что мир Его, то есть Христос с нами, прямо сейчас. Вот мы в лодке, и Он с нами. А раз Он с нами, значит и мир Его, и покой Его. Ибо Он есть покой, вошедший в Него успокоится. Это радость радостей. Ощущать, что Он с нами. И все житейские ветры, бури, ураганы, они утихнут, когда Он с нами. Все печали, расстройства, кто-то плохо на вас смотрит, говорит, что-то замышляет. Да когда Он с нами, никакие ветра эти житейские, они не могут поколебать лодку нашей жизни. Потому что Он сидит рядом со мной, с тобой и с тобой. И внутри нас, и рядом.
ничто не может поколебать. Никакой, они утихают, они разбиваются. Это замечательный стих. Проникнитесь именно в эти слова. Он вошел в лодку, и ветер утих. Такие простые, а во всем простота. Он с нами, и ничего не страшно. Аминь.